Всем привет, с вами канал Хэмбл Мими. И сегодня не, я вам покажу, извините за лишние звуки, если они будут. Ну сегодня покажу, как сделать из сумочку, которая не может закрываться. Если вам так нравится, вы можете взять пластилин, но у меня смешанный, так что не обижайтесь. Мы берем вот такую форму. Такую небольшую. Такую закручку или какой-то цветочек тоже из пластилина. И сейчас я вам покажу свет золотую, тоненькую, тоненькую колбаску. Мы берем вот эту вот нашу формочку. И сейчас, я, и сейчас я закреплю. Я, буду, я сейчас поставлю на паузу, а вы ну, должны догадаться, как это делается. Вот у меня так вот получилось. Теперь мы берем наш цветочек или закрылочку и прилип... прикрепляем. И вот что у нас получилось. Ой, пала. Вот. Ставьте лайк, если вам понравилась эта сумочка. Вы можете взять э, тоже пластилин цвета, которые вы хотите, но у меня смешанные. Так что не обижайтесь. Пока-пока. Подписывайтесь на канал Хемву Мимими. Как я говорила в том видео, скоро будет конкурс. Пока-пока.